по-русски значит трезвый. Пробежки в наших городах Висбаден, Франкфурт и в других городах. Присоединяйтесь к нам. Трезвость – это наш образ жизни. Трезвость нам дана с детства, и мы должны ее беречь. Дети смотрят, дети повторяют. Будьте во всем примером. Фундамент любых изменений может быть только трезвость. Только трезвая нация может стать великой. Только трезвым можно привнести в нашу жизнь большие изменения. Русские пробежки, Германия, присоединяйтесь, будьте с нами, будьте трезвыми, это классно. Трезвость – норма жизни.